Ну а теперь спектакль. Миниатюру через тернии к звездам. Все ко мне. Так, значит, ты у нас будешь художником. Так, вы у меня будете глыбами в семействе камней. Ты будешь неизвестный цветок, а вы будете цветами на пустыре. Все по местам. На этом пустыре не растут травы, а лежат одни камни. Я одна гуляю по этому пустырю, сею семена, и там, где они находят свое место, рождаются травы и цветы. Ты не права, Ветер! Мы камни хозяина пустыни. Да, мы лежим здесь всю свою жизнь, не живые. И не мертвые, это наше место. Ни одному ростку мы не дадим здесь пробиться. Не дадим, братья? Что говорите? А? Не дадим пробиться. Пусть все будет серым и безжизненным. Такова наша философия. Ну что, может, разомнемся? Что говорите? Хотите, братцы? Ну ладно, мы вдвоем разомнемся. Ну давай. Разве ты не боишься моего холодного дыхания? Ты приносишь пылинки. В этих пылинках моя жизнь. Только они очень сухие. Чтобы смочить их, я сторожу всю ночь росу и собираю ее по каплям на свои листья. Необычный цветок. Улетая из пустыря, я буду разносить твой аромат всюду, чтобы каждый мог любоваться тобой. Возможно, какой-то парфюмер создаст духи с твоим ароматом. Вот это цветок. А, давай, да, сорви, сорви, сорви. Я не буду срывать тебя, а лучше зарисую на бумаге. Напишу картину и пошлю на выставку. Пусть весь мир увидит, как ты прекрасен. Отчего ты такой на других не похожий? Потому что мне трудно. А как тебя зовут? Меня никто никуда не зовет. Я здесь один живу. Как хорошо, что я нашел тебя.
Завтра я приду сюда снова. Давай. Ну вот, выросла здесь, да? Какая это травинка, и ей уже все восхищаются. Мы камни хозяева пустыря, мы лежим здесь всю свою жизнь, это наш пустырь. Не живые и не мертвые. Как будто нам легко здесь всю жизнь лежать и не давать другим жить. Да, и не давай другим жить. Я пришел, я откачу камни, и ты отдохнешь. Эй, братцы, стои стеной, камни на стене, пожалуйста, осторожнее. В следующем году здесь вырастут твои дети. Самые лучшие цветы на земле. До встречи! Прошла осень, зима. Наступила весна.